авантюру на своей лодке ПВХ доплыть до Кремля. Лодка у меня 330 Кайман, мотор 9.8 Nissan, не требует регистрации, не требует прав, хотя все это есть у меня, но посмотрим, что из этого выйдет. Вроде как все это можно, вроде все это законно. Попробуем. А второй маршрут у меня будет, это уже днем, от Новой Риги по Москве-реке до Живописного моста через Строгино, Серебряный Бор. Ну, я уже с детьми прокачусь. Посмотрим. Я так близко его никогда еще не видел. Здорово, с вами я, Анонимус 228, собака Вот там катера гоняет.